Привет всем, и сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот камин. Фух. Так, для этого нам понадобится красная пыль, какой-нибудь блок, рычаг и раздатчик. Начинаем строить. Делаем вот так. Ну, так, раз. Так. Здесь прорываем, ставим вот этот же блок. Раздатчик. Рычаг. Где рычаг? Вот здесь он был. Ставим блок. Берем красную пыль. Так, раз, два, три, четыре. Делаем вот так, короче. И еще нам понадобится 2 зажигалки. Итак, раз, два. Сюда ложим зажигалку. И сюда. На рычаг. Пум. Все работает. Только вот, когда выключили, просто можно так потушить. Или ждать, пока он сам погаснет. Кстати, зажигалка расходуется. Пока она не закончится, все будет работать. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайк.